Босоногая моя девочка, кружишь голову мальчугану, перешагивая через веточки по заутреннему туману. Собирая росу с травиночек, разгоняя жуков да гусениц, к небу голову запрокинула, улыбаются губы, бусинки. Стебельки щекочут коленочки, вожделеют девчонку травы. Лук, проснувшийся, подбоченился, лишь взошла на него босая. Даже ветер, что пел, работая, попритих в восхищении ласковый, обдувает тебя заботливо, лишь бы кудри твои разбрасывать. Улыбаюсь картине радостной, расцветает природа спящая. Ах, босая моя красавица, зацелуй ты меня, пропащую.